Всех приветствую. В прошлом выпуске мы установили ванты грот мачты, и сегодня установим ванты грот стенги и грот брам стенги. А начнем с установки ворста. Ворст привязываю к вантам канатом 0,2 мм простым узлом. Ворст я сделал из латунной проволоки диаметром 0,8 мм и зачернил. Теперь установим ворст, который находится под гротосалингами. Сам ворст достаточно миниатюрный и так и норовит оказаться под столом, поэтому сначала завязываю узел, а потом уже вставляю в него деталь. Ну вот опять надо лезть под стол, искать деталь. Отрезать хвосты здесь надо очень аккуратно. Любое неловкое движение может повредить ванты, а это несколько часов работы. Далее привязываем швейцарвини. Они нужны для сохранения формы вант при установке путинс вант стенги.
Следующим шагом установим путинсванты. Все бензели на модели я делаю из распущенной на каболке нити. Путинсванты оборачивается вокруг ворста и фиксируется парой бензелей.
юферса вант я устанавливаю с помощью шаблона. А так как в натянутом состоянии установить бензель проблематично, снимаю петлю с юферса и просто сдвигаю узел. Длина ванты при этом уже не меняется. Дальше одновременно набивается юферса с правого и левого борта, при этом контролируется наклон стенги. Ворст здесь уже из проволоки 0,4 мм. Ворсты под салингами брамстенги совсем маленькие, устанавливаются также. Вообще процесс установки ванта очень муторный, засыпает даже кот. Ванты брамстенги устанавливаются также, за исключением того, что контролировать наклон стенги труднее из-за отсутствия юферсов и толщины самой стенги.
На этом сегодня все. Стоит заметить, что мачту я не вклеивал, и она свободно болтается. Наклон в диаметральной плоскости я буду контролировать натяжкой штагов и бакштагов. На фор-мачте я уже поставил фор-штаг и фор-лось-штаг, так как фор-мачта сидит достаточно плотно, и ее наклон практически не изменился от натяжки штагов. В следующем выпуске мы поставим оставшиеся штаги и бакштаги, так как их следует натягивать одновременно. Также вплетем выблинки. До новых встреч!